теперь моемся и идем к маме. Ну да. Откроешь дверь? Открывай.
Дай руку. Давай погуляем. Смотри. Сейчас смотри, там рыбки. Нет. Нет. Ну что, обед готов? Да не, еще не готов, но уже скоро. Вкусненько. Пахнет? Данька, понюхай, класс. Мы тогда чай заварим, да? Да, конечно, давай попьем Я чай. принесу чайник. Мы посадили лучок. Уже успели? Да. Ничего себе. Хорошо. Приятного аппетита. Спасибо. Взаимно. Последние денечки просто замечательные. Да, сегодня солнце. Красота. Малинку. Теперь ты малины не ешь?